Вот, друзья, здесь пройдет дорога, дублер МКАД, так называемый, тот, который мы только что смотрели, вырубка леса идет. Это то, что нас ждет. Леса с каждым годом в Московской области становится все меньше и меньше. А это трасса на аэропорт. Что, друзья, думаете, это где-то далеко в Сибири происходит? Это трасса на аэропорт Домодедово. Вот кто бы что бы вам ни говорил, а леса в Московской области с каждым годом становится все меньше и меньше. Его вырубают каждый год.